В психологии XX века принято обращать внимание на то, какие были детские травмы у человека, которые, оказывается, не совсем исчезают, а много определяют и потом. И вот если мы говорим об истории христианского сообщества, то в ней тоже были ранние детские травмы. И вот именно об этом я и хотел поговорить. Как замышлялось, какой проект? То есть вот с чего начнем? Сначала попробуем понять, о чем мечтали апостолы, что им снилось. И мы это видим по проповеди апостола Петра в день Пятидесятницы. У христиан всех считается, что день Пятидесятницы, день сошествия Святого Духа на апостолов, это день рождения Церкви. И в этот день было, соответственно, зачитано, Петр зачитал, пересказал пророчество древнего еврейского пророка Иоиля: «Излию духа своего на всякую плоть». Но там дальше что идет? Что ваши юноши будут видеть пророчество. Знаете, это очень необычно, потому что, конечно же, в обычном религиозном обществе авторитет, он весь у старцев. И более того, книга Второзакония как раз запрещала верить юношеским снам, юношеским видениям. Прямой текст у Второзакония такой был. А здесь идет такая прямая проповедь мистического анархизма. Вот что такое мессианское время? Время конца по своему времен, когда обычный порядок рушится. Такая глобальная масленица настала, понимаете? Жрецы не значит ничего, цари не значит ничего. Потому что вот пришел Бог, и все стало вот у каждого человека, появилась возможность прямого общения. Вот мы отголосок это видим даже в Апокалипсисе, где тайновидец Иоанн отмечает специально, что в небесном Иерусалиме не было храма. А зачем храм в Иерусалиме небесном, если Бог уже там и так везде и все, да? В небесном Иерусалиме не будет храма, там не будет Троицы Андрея Рублева, еще чего-то, то, что, казалось бы, всех религиозных атрибутов, которые мы здесь ценим. И вот казалось, что это уже с первым пришествием Христа произойдет, и люди получат путь к Богу, минуя всякую церковную иерархию. Не получилось. Снова пришлось эту иерархию вводить, и до сих пор она очень настаивает на своих правах. Вот, а что это означает в реальной жизни? Вот смотрите, есть слова Христа: «Оставь все и иди за мной». Он говорит некому юноше. Если хочешь быть совершен, оставь все, иди за мной. Он его в семинарию позвал, в монастырь. Вот что значит «я посвятил», или некий человек посвятил свою жизнь служению Христу? Почему это стало пониматься узко? Записался в поповский корпоратив и стал носить черные одежды. А нельзя посвятить свою жизнь Христу, просто ухаживая за больными детьми. Это не служение Богу. Почему слово «Богу служение» стало обозначать только танцы с бубнами, с кадилами? Уход за больными, за немощными людьми, миротворчество, скажем, да? Это не служение Богу. Видите ли, один из признаков конца привычного устройства мира и, значит, начала нового эона – это стирание привычных границ. О привычных границах нам рассказал дедушка Фрейд, когда он пояснил, что вся культура – это система табу, и важнейшее из табу – это деление на мирское и сакральное, профанное и сакральное. Вот это вот обычный лес, а это священная роща. Это обычная река – это священная река. У евреев не было своей земли во времена, когда они получали закон, поэтому они не могли построить свой храм на земле, и какую-то землю называть святой. Но они построили свой храм во времени. Шаббат – это храм, который вот святыня, которая всегда с Израилем, где бы он ни находился. Да? Но это очень важная потребность. Я помню, однажды как-то купаю свою где-то полуторагодовалую, пожалуй, внучку. Для нее это редкость. И она решила устроить мне экскурсию по своей ванной. И поясняет: вот это Катин шампунь, она Катенька, вот это Катин шампунь, а это мамин шампунь. Его трогать нельзя. Вот. Потрясающе совершенно. Во-первых, я в эту минуту понял, чем мальчики от девочек отличаются. Что мальчик никогда не станет с восторгом рассказывать, что ему запретили. Для мальчика запреты – это лишь повод попробовать их всерьез, или все-таки можно, если папа отвернется или мама, да? Во-вторых, это же ведь в Библии, слушайте, с чего начинается наша человеческая история? Первая девочка в Эдемском саду рассказывает, что ей запретили. Древо познания, плоды не вкушай, дескать, с этого, да?
И, кстати, ужесточает, потому что запрет был не вкушать, а она говорит, не прикасайся. Тоже очень характерная черта современной женской церковной психологии. Максимально ужесточать даже данные запреты в реальности. Так вот, а в Евангелии это не так. Собственно, начинается издалека, если говорить не мистически, а культурологически. Вот это стирание табу Карл Ясперс, это обозначил как главное событие так называемого осевого времени в истории. Это где-то 6-4 века до Рождества Христова, когда независимо друг от друга в 3 очень разных регионах мира, в Греции, Древнем Израиле, Древней Индии, появляется аналогичный феномен, первое, личного нравственного сознания и выбора, рефлексия над ним, и второе, религиозная ценность придается не культовым поступкам. То есть, в Греции это появление философии и Сократа с его демоном, голос совести, вот демон ему личный, который говорит, вот это можно, это нельзя. Это путь от Ахилла к Сократу, путь древнегреческой культуры. Ахилл – это такой доблестный мерзавец, которому все равно за кого воевать, кому продать свой меч. А вот для Сократа это уже личные вопросы. Добро ли это или нет, да? В Греции, в Индии это время появления Упанишад. И если в Ведах, в Самхитах 4 Вед, карма – это точный термин, обозначающий, приняли боги или нет мою жертву, то есть чисто культовый литургический термин карма, в Упанишадах это уже более широкий термин. Оказывается, любой мой поступок может иметь значение для моего будущего. Оказывается, боги подсматривают за мной не только когда я перед их статуей, перед их алтарем стою, но и на кухне. И пророки Древнего Израиля также говорят, что вот та жертва, что в храме, Бог у пророка Исаия прямо говорит, я ненавижу праздники ваши, мне омерзели жертвоприношения ваши. Вот жертва, которую желает Господь, приюти нищего, накорми вдовицу. И, то есть, начинается этизация религии, морализация религии, причем именно на основе личного ее переживания и выбора. И я полагаю, вершина этого процесса – это именно евангельская проповедь, где Христос говорит, что если ты пришел в храм принести жертву, но вспомнил, что дома остался человек, с которым ты во вражде, оставь свою жертву здесь, этого ягненка положи у порога, вернись и примирись сначала с тещей. Итак, вот с одной стороны, стирание этой границы священного и профанного. Священно все, но значит и профанно все по законам диалектики. Теперь уже, соответственно, не только на Храмовой горе, в любом месте, где 2 или 3 собраны во имя мое, там и я есть. Соответственно, не только в субботу можно шехину встретить, шехина – явление славы Божией в Иерусалимском храме, да, но и в любое время, в любой точке. Вот. И священное отношение между людьми. А напротив, то, что в храме, может оказаться вполне профанным. Это, конечно, была вещь, которая, такого рода проповеди тяжело удержаться в реальной истории. Следующее какое ожидание было, очень важное ожидание, конечно, то, что все это ненадолго. То есть главное в истории религиозной произошло, Мессия тут, последние времена пришли, и не успеете обойти с проповедью всех городов Израиля, и все, вот уже настанет конец. И христиане, во-первых, верили в свое физическое бессмертие. Когда же? Они же причастились телу и крови Христа. Христос воскрес. Значит, и мы тоже, точно нам было сказано, что вы не увидите смерть вовек. Значит, мы уже не умрем, это точно. И вдруг христиане умирают. Убивают ли их, или кто-то просто скандально стареет. Смотрите, мне кажется, у первых христиан, которые все-таки очень рано увидели смерть апостола Стефана, побитого камнями, не без участия будущего апостола Павла, мне кажется, у них было такое представление о бессмертии, как у эльфов в Средиземье. Сами по себе эльфы бессмертны, но убить эльфа можно все-таки. То есть эльфы бывают убиваемы, но они не могут умереть от физического истощения, от старости. Вот так, кажется, и у ранних христиан было. Вот убить христианина, да, очевидно, можно, а вообще-то мы уже бессмертны. И когда стало очевидно, что это не так, апостолу Павлу в послании к Коринфянам пришлось создавать совершенно изумительную теорию, объясняющую этот факт. Многие из вас умирают, потому что недостойно причащаются тело и крови Христа. Здесь православные люди в основном, поэтому они не знают, что апостол Павел написал, потому что в церковно-славянском переводе звучит «многие же и спят довольни». Попробуй пойми, о чем это.
Вот. А в русский перевод он все-таки корректнее здесь. Да, многие умирают. И потому что вот недостойно причащаются. И, конечно же, в любом случае ожидалось, что вот скоро все это будет. «Ей гряди, Господи Иисусе». Это очень ярко сказалось в языке, который церковь для себя избрала. Некоторые интересные слова. Например, есть такое слово, которое знакомо жителям Украины, парафия. Румыны это слово знают, парохия. Англичане, parish, французы, paroisse, приход. И это все из-за того, что в греческом языке есть слово «икос» – «дом», от этого и экономика, в другой огласовке роттердамовской. Вот. А был такой Игнатий Богоносец, это христианский проповедник конца I века, муж апостольский. Когда его арестовали аж в Сирии и везли на суд императора в Рим, он по дороге, пока ехал через пол Европы, он писал письма христианским общинам разных городов, через которые проезжал, и их называл очень интересно. Он придумал глагол от существительного. То есть существительное было «парик». Пара – это вне, икос – дом, парик – это бездомный, бомж. А он придумал глагол «бомжевать». И, соответственно, писал эти письма церкви, собранию христиан, бездомствующим парикео в таком-то городе, в Коринфе или еще где-то. Вот это очень точное выражение самоощущения первых христиан. Как позднее Марина Цветаева писала, «Не штык, так клык, не сугроб, так шквал. В бессмертие, что час, то поезд. Пришла и вижу одно – вокзал. Раскладываться не стоит». Вот не надо раскладываться, мы здесь ненадолго, да? И, соответственно, русское, славянское слово «приход», оно немножко не точно, мне кажется. Здесь лучше было «преход». На приходе мы не место, куда мы приходим и собираемся, а это портал. Приход – это портал, звездные врата, через которые мы должны пройти в следующий эон, где будет новая земля и новое небо. Но то, что вот это слово претерпело такую эволюцию, и теперь это стало местом сбора добрых соседей, тоже характерно, да, которое делится вполне земными новостями, где распродажа подешевле, у кого какой урожай, виды на урожай и так далее. Само слово «церковь» изумительное, конечно. Но русское слово «церковь» – это небольшое исключение в европейских языках, потому что в основу его «кирио икус», греческое словосочетание, опять «икус» – дом, но «кирио» – Господень, дом Господень. То есть «кирио икус» – это вообще-то храм, здание. А вот церковь в смысле собрания, для этого в греческом языке было другое слово «экклесия». Экклесия, отсюда французское «эглиз» и так далее. Да? А вот, скажем, church – это английская кирха, немецкая – это как вот и русская, соответственно, церковь. В именительном падеже церковь будет. А вот экклесия, эглиз и так далее, экклесия – итальянская экклеза. Да, что это такое? От глагола «эккалео» – «вызываю». Приставка «эк» – «вы» и колл-центр, кстати, отсюда. Колл-центр, центр звонков, да. «Эккалео» – «вызываю». Был у одного американского писателя замечательный роман, по-моему, называется... Нет, ладно. Если кому надо, потом я смогу сказать. Но это телефон у меня помнит, я нет. Да, я должен сделать признание. Я понял, что вот эти толстые книги, которые там лежат, это такая, как и в «Гарри Поттере», чаша памяти. То есть я туда вынимаю внешнюю память, то, о чем я написал, я забыл. Вот когда у меня не было компьютера, моя память была лучше. Ну и девушки тогда были красивее, прямо скажем, и трава зеленее, правда, да, это так. Вот пока у меня не было компьютера, у меня память была лучше. Вот компьютер появился, он вместо меня все помнит, а книжки тем более. Поэтому я вот сейчас Альфред Бастер все-таки вспомнил, писатель называется. Роман, может быть, «Пока мы лиц не обрели». Но могу соврать, но кажется так, а? Льюис, да, все-таки это Льюис, да. Значит, как-то иначе называется у Бастера роман. А сюжет, ну, очень красивый сюжет. Жанр романа – это антиутопия, то есть идеальное противное общество. То есть вот фантазии о том, кем может быть, ну, типа «Скотного двора» Оруэлла, 1984 года и так далее.
Вот так и здесь. Значит, условия такие. В людях произошла мутация, и появились телепаты. Все не стали телепатами. Пока телепаты немногие. А оказывается, быть телепатом, то есть уметь читать чужие мысли, это прекрасное конкурентное преимущество. Смотрите фильм «О чем мечтают женщины», да? С Мелом Гибсоном. То есть можно читать мысли начальника, и ты быстро делаешь карьеру. А когда вот эти немногие телепаты сделали карьеру каждый в своей компании, в своей иерархии, где-то там, грубо говоря, в Совете Министров, они встретились, прочитали мысли друг друга и поняли, ага, мы одного поля ягод. Но следующая аксиома этого романа – эта мутация не передается по наследству. Вот такая странность. Поэтому они не могут просто вот назначить Патрушев-младший наследует Патрушеву-старшему. Такое там невозможно было. Поэтому им нужно было искать телепатов среди обычного населения. Но если объявить, что люди, у кого есть такой дар, идите в правительство работать, поднимется революция, сметут, не поймутся. Поэтому они сделали хитро. Каждое лето, когда начинались вступительные экзамены в университеты, эти телепаты расходились по разным университетам, садились в закрытой маленькой комнатке и начинали вещать. Кто меня слышит, зайдите в комнату 106. Те ребята, у которых был задаток хотя бы пассивной телепатии, они думали, это объявление по радио, и шли в комнату 106. На этом для них вступительный конкурс кончался. Их после этого принимали и так далее, и потом объясняли, что к чему. Вот знаете, вот церковь – это вот что-то вот такое. Вот те, кто расслышал этот голос, это очень важный сюжет поздней античной культуры. У гностиков это называется «Песнь о жемчужине». То есть вот попробуй расслышать голос прекрасного далека, который тебя зовет и вырывает из обычных рядов. И вот тот, кто вышел из этих рядов, ощутил это призвание, и вот пошел, вот они и есть эти парики, они есть эти бомжи, которые вот идут в какой-то новый прекрасный мир. Они составляют церковь, экклесию, как вот именно собрание и вызванных, избранных. Не вы меня избрали, я вас избрал, слава Христа. Вот это вот было, опять же, очень важное самоощущение церкви, и с которым по мере ее осваивания на земле тоже пришлось расстаться. Оказывается, мы здесь надолго, и оказывается, у нас нет внятных критериев для понимания того, кто позван, кто нет, кому показалось. А главное, оказалось, что дар религиозной вот этой одаренности, отзывчивости, первое, он может быть аморален, то есть человек может быть религиозно отзывчив, но при этом эстетически туп. Это понятно? Может быть так, да? Он гений в религии и тупица в математике. Возможно? А оказывается, может быть религиозно чутким и этически тупым. Тогда мы получаем типа, скажем, Иосифа Волоцкого святого. Он вроде бы и святой, но кровь каких-нибудь жидовствующих для него просто не проблема. Или там войны, которые ведет его князь с окрестными, со всеми православными же, другими русскими городами, еще время междоусобиц. Да? Дальше оказалось, что этот дар можно утратить. Какие-то таланты, говорят, не пропьешь. А дар вот этой религиозной отзывчивости можно утратить. Я это вижу по себе. Знаете, когда я беру в руки свой студенческий билет эпохи семинариста, когда я был семинаристом, а потом беру рядом пропуск в академию профессорский, это два разных человека. И первое, честно говоря, мне нравится больше. То есть человек может меняться не в лучшую сторону. Он может утратить то, что когда-то у него было. Вы знаете, это удивительным образом чувствовали даже советские люди. Все советские люди были убеждены, что в семинарии образование лучше, чем в МГУ. Они там Ленина и Маркса, эти семинаристы, знают лучше, чем в этом университете марксизма и ленинизма. Это было общее убеждение. Но при этом попов все считали тупыми пьяницами. Вопрос о том, как это получается, из талантливых, очень образованных семинаристов получаются тупые попы, честно говоря, мне этот вопрос до сих пор непонятен, ответ на этот вопрос. Но и народная сплетня, она очень хорошо и верно, в общем, это подметила.
Так что пришлось обживаться здесь. По принципу «с волками жить, по волчьи выть». И с той поры, надо сказать, что довольно часто в истории церковной, религиозной, вновь и вновь ставится этот тяжелейший вопрос – выбор. Кем быть? Быть ли сообществом святых? Есть так называемый апостольский символ веры. Это еще до эпохи Вселенских соборов, и поэтому его даже протестанты принимают. И католики, само собой. Православные почти не помнят его, но он, тем не менее, это вероучительный текст и православной церкви. И там сказано «верую в сообщество святых». Так вот, или быть церкви сообществом святых, но значит, это, закваска, это дрожжи. Дрожжей не должно быть много. Щепотка на огромную кастрюлю теста. Это так. Но, с другой стороны, слишком уж немного. Или же все-таки открыть свои двери для всех, стать церковью общенародной, массовой. Но тогда и все массовые проблемы, болячки и так далее, комплексы, это все войдет, обретет церковную прописку, церковную одежду. Выбор непростой. Те религиозные группы, которые избирали первый путь, в конце концов исчезали из истории. Попробуйте просто представить себе судьбу пацифистов не только в Римской империи, но и в Византийской, да, и в последующих средневековых королевствах европейских. Вот люди, которые всерьез принимают слова Христа, что не убей, и все. И ненавидеть нельзя, и так далее. Вот о чем сегодня идет активная тоже вроде бы дискуссия. Вот. То есть, когда число людей, которые действительно против войны, не конкретно этой, которые не осуждают не агрессора, а которые говорят, что и защищаться-то нельзя. Много ли таких людей мы найдем? Вряд ли. И опять же понятно, что если такие люди появлялись, иногда появлялись такие, довольно быстро они по понятным причинам исчезали. Вот в одной из этих книг «Священные войны византийского православного мира» я привожу пример, который меня поразил. Это где-то 314 год, где-то так, да. Собор, который проходит где-то во Франции, но там уже император Константин, уже идет политика благожелательства по отношению к христианству. И император Константин лично присутствует на этом соборе. И вот там принимается удивительное правило, что солдат, который в мирное время ушел с армейской службы, подлежит отлучению от церкви. Это удивительно. Что до той поры мы видим среди мучеников дезертиров, солдат-дезертиров. Скажем, был солдат, служил, а потом его торкнуло, он познакомился с Евангелием, и он говорит: нет, хоть убейте меня, я больше в бой не пойду, никого убивать не буду. И церковь почитала их. И вдруг, даже еще не став государственной религией, а просто получив какие-то права от терпимости, вдруг собор епископов между делом так спокойно говорит: а вот солдат, который в мирное время служит оружие, он, дескать, подлежит отлучению от церкви. На самом деле это правило имеет немножко противоположный смысл, если внимательно пробовать читаться в контексте. Я эту попытку делаю в этой книге. То есть, сейчас не смогу все этапы логической конструкции это воспроизвести. То есть речь идет о следующем, что есть слова апостола Павла. «Каждый оставайся в том звании, в котором призван». Призван рабом, оставайся рабом. Если Евангелие настигло тебя в армии, а тебя не заставляют убивать, не надо уходить, останься. Поэтому в мирное время. А вот если война, то другое дело. Тогда уже древние примеры более древних мучеников надо будет вспомнить. Но это вот моя интерпретация этого канона. Вот, возможно, аргументы я в этой книжке изложил. Да? Были попытки, да, хорошо. Вот когда люди возмутились, некоторые, Алеша Карамазова IV века, возмутились тем, что христианство стало слишком доступным, слишком имперским, официальным, да, но они ушли в пустыню, ушли из общества, монашество появилось, массовое монашеское движение. И да, надо отдать должное, потом несколько веков епископат конфликтовал с монахами,
но в конце концов приручил. Кстати, отголосок последней битвы епископов против монахов – это на наши дни патриарх Кирилл добил остатки монашеской автономии. Как ни странно, видите, насколько… А именно, он приказал переписать все уставы монастырей, чтобы настоятелем каждого монастыря был бы местный епископ. Потому что монахи в древности – это как казаки. Это такая школа своеобразной демократии. Да, военной, милитарной демократии, очень варварской по-своему, когда собираются, там, стучат мечами и щитами и избирают самого главного бандита, самым главным вожаком. Ну, вспомните, вот в Тарасе Бульбе это описано у Гоголя. Очень хорошо. У скандинавов это проходило, у варягов и так далее, викингов. Вот у монахов нечто подобное. 3 должности были выбранными всегда в монастырях. Игумен, казначей и духовник. Монахи сами выбирали. И вот потихоньку канцелярия епархиальная с этим всегда боролась. И вот последние во всех монастырях появились наместники. Не настоятели, а наместники. То есть настоятель – это епископ, который живет в столичном каком-то городе, пусть там своего края, губернии, а от его имени назначенный им человек управляет монастырем, в том числе, естественно, его деньгами и финансами. Но дальше патриарх Кирилл потребовал, что монахи обязаны исповедоваться этому наместнику. И не просто исповедоваться, а открывать помыслы. Приходите, рассказать, что ты думал, кого осудил, что прочитал, что услышал и так далее. Вот на этом действительно некая такая относительно, то есть, как, знаете, как в истории европейской культуры и российской, ведь есть такая история, как история борьбы университетов за свою автономию. Я чуть в сторону отойду, но просто, понимаете, я не могу никогда… Это меня настолько поразило. Событие было в Оксфорде, в Англии. Год так 1100, ну, самый конец XII века. Произошло ЧП. Найден труп женщины, и местный, как его звали, маркграф, мэр, не помню, какое название было тогда у этого лица, проводя дознание, пришел к выводу, что виноваты 2 профессора университета. И их, соответственно, казнили. Это вызвало возмущение и студентов, и профессоров, оставшихся в живых. И они объявили забастовку. Лекции прекратились, студенты перестали в них ходить, профессора перестали их читать. Требования забастовщиков, чтобы римский папа даровал Оксфордскому университету те же права, которые были уже у университета Сорбонны, а именно объявил бы их всех, и студентов, и профессоров, клириками. А клирик значит лицо экстерриториальное по отношению к феодалу, на территории которого они находятся. То есть они не подлежат его суду, а только суду папскому и епископскому. Королю английскому очень не хотелось такой кусок упускать из-под своей власти, он был против. Римский папа ограничивался долгое время пока словами. 7 лет длилась забастовка. В итоге папа победил. Такую буллу он дал Оксфорду. Но 7 лет – это огромное время. И профессорам на что жить, и студентов в молодости ходят, мозги тупеют. Поэтому они что сделали? Они ушли в соседнюю деревню, и там продолжали свои занятия. Так родился Кембриджский университет. А понимаете, что меня здесь возмущает? Я не могу себе представить аналогичный рассказ в древней русской летописи. Студенты Суздальского университета в знак протеста против насилия Владимирского князя удалились на Воробьевы горы и основали там Московский университет. Мы не можем ни в 12 веке такого найти. Вот в этих вещах чувствуется вот дистанция действительно. И татары здесь, честно говоря, ни при чем. Их тогда не было на Руси. Так вот, надо было обживаться. Одно из следствий этого обживания – появление календаря. Это некая форма экономии, снисхождения. Апостол Павел говорил: всегда молитесь, непрестанно молитесь. Хорошо, не можешь, ну хотя бы 1 день в году, 2 часа в этот день, там 1 день в неделю можешь воскресенье провести в молитве? Ну хотя бы 2 часа в этот день. А по идее это надо всегда. Еще другая вещь, появляется церковное право, а значит суды. То есть у христиан начались судебные тяжбы между собой.
То есть христиане, оказывается, утратили договороспособность договариваться по-хорошему, мирному между собой. То есть церковь тянет к себе внутрь вот этот аппарат администрирования, аппарат насилия. А потом, когда, соответственно, и причем первое, это происходит очень рано, уже где-то в 268 году, до Константина еще полвека, церковь еще гонима. В Антиохии собирается самый большой собор, самый большой до эпохи Вселенских соборов, который начнется в следующем столетии, против некого Павла Самосадского. Они осуждают его учение о Троице, но при этом тут же обращаются к властям с требованием, чтобы местная языческая полиция вмешалась и разогнала бы собрание адептов Павла Самосадского. То есть это показывает, на мой взгляд, насколько вот все-таки внутри не утвердилась эта вот культура быть немножко инопланетянами. Да? То есть с той поры, начиная с этого 268 года, для меня вот начинается такая зебра церковная история. Почему зебра? Ну, потому что оказывается, что, ну, скажу высокопарно, свобода совести – это принцип, который ранняя церковь провозгласила кровью своих мучеников, свобода совести, свобода личных убеждений религиозных. И сама же церковь втоптала этот принцип в грязь в последующие века. Но каждый раз, когда в каком-то обществе церковная община была гонима, она начинала вновь эту старую песню. И снова вспоминала, великий Тертуллиан в III веке сказал, одна религия не может притеснять другую религию и так далее. Да? Но едва чувствовалась близость запаха власти, тут же все менялось. Гениально совершенно это выразил один католический, ну, очевидно, польский священник, но в Беларуси. Это Гродно. И мне эту историю рассказал местный гродненский священник, ну, он немножко конвертит. То есть он из католической семьи, но потом в юности перешел в православие. И вот он рассказывал мне, что вот их ксенц, когда он ходил в начале 90-х годов в церковную школу католическую при костеле, он им говорил так: ребята, мы живем с вами в очень сложном обществе. Беларусь – это такое общество многоконфессиональное, и поэтому вам доведется, может быть, жить в каком-то поселке, городе, работать в рабочем коллективе, где будут люди разных конфессий. Поэтому вот, пожалуйста, ведите себя так. Если в некоем коллективе или в некоем городке мы, католики, меньшинство, вы должны требовать равенства. Все должны быть равны. Если в неком рабочем коллективе или в поселке католиков и некатоликов поровну, вы должны добиваться преимущества. Если в неком коллективе нас, католиков, большинство, вы должны добиваться запрета всех остальных. И не торопитесь ругать католиков. В православных точно такая психология. И у мусульман точно такая психология. То есть все мы говорим про демократию, когда чувствуем себя, что вот нам нужна защита сильного закона. Но едва только появляется возможность взять закон в свои руки и направить его, натравить на тех, кого мы считаем своими оппонентами, все мгновенно меняется. И вот это вот константа, к сожалению, в том числе и церковной истории. И мне поэтому очень горько, как мгновенно, опять же, в конце XX века и русская церковь прошла путь от вот этого позиции гонимых до позиции гонителей на остальных. Итог я бы выразил замечательными словами, по-моему, Андрея Вознесенского. Он сказал так: «Как послушник рвется ко Господу, ну, а доступ лишь к настоятелю». То есть, понимаете, с одной стороны, предмет христианского верования стал очень невидимым. Нам предлагается верить и определять даже и духовность человека по чему-то непроявляемому вовне. То есть, я обычно это выражаю так: я лично свят, но бессимптомно. Вот. То есть, как и наша церковь. Вот верую в единую святую соборную апостольскую церковь. Ни один, это в символе веры так, ни один из этих признаков не является очевидным. Церковь едина,
Начиная с приходского уровня, кончая драки патриархов между собой, мы видим, что она не едина. Святая, но здесь даже говорить не о чем, да? Сколько здесь всего не святого происходит в жизни профессиональных святых, тоже очевидно, да? И стон стоит, опять же, в веках. Моя любимая святоотеческая цитата – это Василий Великий. В частном письме в IV веке, в середине IV века он пишет своему другу: «Ты меня спрашиваешь, как обстоят дела в нашей церкви? Отвечу: с церковью все так же, как и с моим телом. Все болит и никакой надежды». Единая святая соборная. Соборная в символе веры – это кафолическая, католическая. Кафолики. То есть имеющая, в православном, в восточно-римском понимании, скажем так, в отличие от западно-римского, кафоличность, католичность – это полнота духовных даров. В это можно верить, но по факту никакой харизмометр не может замерить, есть полнота духовных даров вот у этого религиозного собрания или нет. Горы стоят на местах, никто эти горы не сдвигает. Войны идут своим чередом и тоже не останавливаются. Грехи остаются прежними в столетиях, не меняются. В том числе профессиональные грехи клириков. Как-то вот не происходит здесь ничего. И вновь говорю, это не проблема какой-то отдельной корпорации, отдельной конфессии. Дайте, сейчас я не вспомню, был, кажется, в Парагвае в конце XX века архиепископ Ромеро, кажется, его звали. И он писал много Ватикан папе Иоанну Павлу II, которого поляки считают святым, что вот надо вмешаться, местная хунта, они просто вот... Местная церковь преследует, да. Дело в том, что в Латинской Америке, да, там было богословие революции. Вот это тоже очень интересный вариант, очень двусмысленный, очень необычный. Очень редко, когда в истории духовенство занимало позицию угнетенных, позицию в том числе вот этих восставших народных масс. Ватикан с этим радикально не соглашался. Я помню, когда, по-моему, 4 или 5 монахов и иезуитов, священников и иезуитов, Ватикан послал перед ним выбор. Но они решили войти в правительство сандинистское, правительство левое марксистское, и за это их лишили сана. Да? Но они считали, что вот реальная помощь бедным людям – это важнее, чем вот то, что происходит в костеле. В общем, там были минусы в этом решении, их были огромные плюсы. Но вот что дело. И этот архиепископ, кроме того, жаловался на сексуальный скандал, домогательство к детям страны священников. Войтыла отнекивался. Этот архиепископ поехал в Рим. Когда папа вышел на площадь на аудиенцию, он прорвался к нему, вручил свое вот письмо, но вот здесь изложено все жалобы, отреагируйте. Нет, 0 реакции. Папа сказал: возвращайтесь к себе и не беспокойте меня по мелочам. Вот, через 2 недели он был расстрелян, епископ, у себя на родине. Был убит. Но святой папа почему-то, понимаете, а не он. Так вот, полнота даров, не очевидно, да. Единственная соборная и апостольская. Хотя бы наша церковь точно апостольская. И опять у меня как-то вот возникают вопросы. Почему? Потому что, во-первых, что значит быть апостольским учеником? Сначала зайду издалека. Все религиозные общины мира рано или поздно сталкиваются с вопросом своего устройства, да, иерархического. Но кто будет нашим вожаком? И вот тут есть 2 основных пути, 3. Первый – харизматический путь. Вот наш шаман исцеляет, поэтому он наш шаман. Творишь чудеса? Значит, давай. Красная жрица творит чудеса, поэтому мы с ней. Это прекрасный путь, он очевиден. Но дальше возникает проблема, помимо чисто богословской, какого вы духа, возникает вопрос преемственности. Как найти преемника? И вот тут давно я не рассказывал эту историю, поэтому не удержусь. Она рассказана у Клода Левистросса в его структурной антропологии. История, на мой взгляд, невероятно красивая. Конец XIX века. Некий французский
антрополог, едет куда-то в леса Канады, дикие северные леса Канады, исследовать жизнь и верование местных индейских племен. Он же прожил там несколько лет, изучил язык, присматривался и так далее. Вот. И уже пора уезжать, материала много. Вот. И он уже все, должен скоро на днях уехать. Уже вещи собраны. И тут происходит ЧП. Что-то происходит с главным верховным шаманом этого племени, и он скоропостижно умирает. Но умирает не в одну минуту, а вот как бы последние часы, и человек понимает, что он умирает. И для шамана это страшно, потому что по верованию всех колдунов нашей планеты колдун не имеет права уйти с земли, не оставив наследника. Он должен, чтобы вот канал, который через него открылся для духов, чтобы этот канал кому-то был передан, ключи от портала отдать. Да? А он был молодой, этот шаман сам. Он не собирался еще умирать. Ну, неожиданно, то ли медведь на него напал, еще что-то. И вот он приглашает к себе этого европейца, француза, говорит: слушай, друг, понимаешь, у меня нет учеников. Молодежь, ты сам знаешь, чем интересуется сейчас, чем чего угодно, только не духовными вопросами. Ты единственный, кто со мной беседовал о традициях наших предков, о наших духах, о наших богах. Слушай, я тебя очень прошу, стань шаманом вместо меня. Ну, для антрополога это просто дар с неба. Побыть в шкуре шамана, да, изнутри. Он соглашается. Но говорит, есть одно условие. Да, какое? Все. Ты знаешь, я вот заметила, что вот бывает, что вот приносят к тебе какого-то раненого или больного человека, ты начинаешь камлание, свои вот танцы с бубнами, да, а потом ты наклоняешься над больным телом, вырываешь из его тела кровавый кусок и бросаешь в костер, и якобы ты болезнь сжигаешь. И что удивительно, человек действительно не выздоравливает, а на теле нет никакого следа твоего укуса, ампутации этой болезни, опухоли или еще чего-то. Да? Как ты это делаешь? Шаман говорит: да, это ерунда. Я до камлания краду кусочек меха себе за щеку, в нужную минуту надкусываю себе щеку, своей кровью окрашиваю этот кусочек меха, делаю вид, что вырываю из тела больного, а чтобы никто ничего не заметил, бросаю в костер. Ну, француз, конечно, атеист, он рад, доволен. Ну, наконец-то, как я где-нибудь в Паризьене это напишу, и публика будет довольна, прекрасно. Он собирается уехать, но его индейцы остановят. Да нет, дорогой, ты теперь наш шаман, куда ты? И он понимает, без проводника он по тайге не уйдет, его догонят, найдут и так далее. И он вынужден остаться, держать шамана. А он ни в Бога, ни в черта не верит. Но он вынужден кривляться и кричать что-то и так далее. А однажды происходит ЧП, привозят раненого индейца, говорят: вот только ты можешь. И что делать? Ну, он делает этот фокус смехом. На его беду помогло. Парень выздоровел. Значит, по всей тайге великой прошел слух, дух великого шамана с нами, и к нему поехали за обменом опытом другие шаманы других племен. И оказалось, им этот фокус неизвестен. И говорит: слушай, расскажи. Он говорит: ну хорошо, но условия, организуйте мне побег. Те за, потому что конкурентам меньше, им лучше, да? Поэтому он рассказывает им этот секрет, они организуют им побег, он потом это в Европе публикует, Клод Левистрос это, соответственно, тиражирует. Так вот, в случае с харизматическим лидером более-менее все понятно, но вопрос о преемнике, точно ли все таланты ему переданы, он здесь есть. Второй вариант очень простой, книжный. Вариант ислама и иудаизма. Тот, кто лучше всего знает священную книгу, многие годы ее изучал, вот он и будет нашим преемником. От него не требуется никаких инициаций, никаких откровений, харизмы, только хорошее знание первоисточников. Улем или ребе, вот, соответственно, таким должен быть. Но в этом случае получается, что религия это просто становится, особенно в иудаизме, где нет храма уже много веков, да, где, получается, нет какого-то сакраментум, получается, это просто такой, библиотека, это клуб поддержания своей идентичности, поведенческих стереотипов, стандартов и так далее. Да. Третий вариант – это, соответственно, предположение тот, который высказал Эразм Роттердамский. Он католик, полемизирует против Лютера, и Эразм Роттердамский гениально говорит: кому Бог даровал должность, на того он излил Святого Духа.
То есть неважно, какие личные качества этого человека, а он может быть тупица, двоечник, развратник, но он прошел нужную инициацию, кератонию, рукоположение, и поэтому таинство Бог обязан совершать через него. Против такого рода представления восстали в свое время еще новатисты, донатиане, это еще третий век христианской истории. Особенно в Северной Африке это было мощное движение. К сожалению, это движение стало очень быстро бандитско-партизанским народным. То есть начиналось оно... Можно о нем немножко рассказать? То есть история была такова. К концу III века Римская империя уже кое-что знала о христианах. И поэтому понимала, где тут болевые точки. Уже понимали, что, во-первых, это община иерархическая, во главе стоят какие-то епископы, и поэтому по рожу пастыря разойдутся овцы. Поэтому надо не какого-то там несчастного козлопаса арестовывать, а искать его епископа где-то в городе. И второе, христиан есть какая-то книга, это религия книги. Значит, надо, соответственно, книги эти у них забрать. А книги – это редкость, большая редкость. Пару веков спустя сборник Нового Завета стоил столько, сколько трехлетняя зарплата гвардейского офицера в Византийской империи. Но это очень дорого. Значит, поэтому если собрать книги, да сжечь, то тогда и христианство исчезнет. Этот сюжет гениально совершенно реконструирован у Клиффорда Саймака. У него есть повесть «Братство талисмана». Сюжет такой. На земле исчезли все рукописи Евангелия. Соответственно, остановилось развитие человечества у Клиффорда Саймака. То есть, если на дворе по календарю 20 век Рождества Христова, а живут как в 12-м. Ну и дальше очень интересное развитие сюжета. Не буду рассказывать, но он очень интересный. Клиффорд Саймак «Братство талисмана». Это часть его такой христианской мистической трилогии. «Заповедник гоблинов» там и так далее. Так вот, римские императоры начали преследование епископов. И как оно проходило? От епископов требовали: принеси к губернатору или к претору, принеси Евангелие из твоего христианского собрания. Мы его сожжем. А иначе сожжем тебя, казним. Выбор простой. Следствием этого было оформление канона Нового Завета. То есть что сделали епископы? Они понесли апокрифы. То есть, не разберется этот Понтий Пилат, это Евангелие от Матфея или от Иуды. Слово Евангелие есть, значит, под инструкцию подходит. И вот эта вот сепарация апокрифических текстов и канонических произошла не при императоре Константине, не в христианской империи. Она прошла именно в языческой империи. Именно из-за того, что было повеление сжигать Евангелие. Но донатисты, то есть ряд людей, ревнителей, православные активисты той поры, сказали, даже этого нельзя было делать. Потому что люди, которые сжигали, пусть и апокрифы, они-то считали, что сжигают подлинное Евангелие, богохульствовали. Епископ все равно солгал, все-таки притворился. Поэтому это неправильные епископы, их слушать нельзя. И вот эта вот идея, что вот епископы не те, они пали, и их слушаться нельзя, она мгновенно возбудила христианские народные массы, вот именно особенно в Северной Африке. Это были очень интересные такие люди, которые хотели жить по Евангелию, да, в нищете, да, они очень обличали ожиревших попов в IV веке, это правда. Но, кроме того, они исповедовали заповедь не убий, вот нельзя проливать кровь-то, нельзя. Поэтому своих оппонентов они убивали дубинками. Не ножами втыкали, а дубинками. Так называемые циркумциллионы. Помните, в «Игре престолов» есть священный город дотракийцев, где, оказывается, нельзя проливать кровь. А когда юный Визерий Таргариен начинает вести себя там по-хамски, помните, как его убивают? Без пролития крови. Выливая ему расплавленное золото на голову. Золотая корона на тебе. А кровь не пролит, как инквизиция в средние века. А мы кровь не проливали, мы в домике. Так же здесь. Вот эти циркумциллионы, они первые, кто начали вот это вот
вихляния и логикой. Блаженный Августин, великий муж. Вспоминая про него, я не могу не вспомнить гениальную науковедческую формулу. То есть это наука о самой науке. Эта формула звучит так. Величие ученого определяется тем, насколько он затормозил развитие своей науки. Это очень точно. Чем более велик авторитет ученого, тем большее количество поколений аспирантов не решаются оспорить его аксиомы, его теории. И вот Августин – это гений. Это, может быть, единственный гений, интеллектуальный гений среди святых отцов церкви. Вот. И вот его судьба его наследия оказалась, в смысле, страшной. Августин сначала был против государственного преследования донатистов. Надо их убеждать, он вступал с ними в полемику, писал книги, открытые дискуссии, на которых, конечно, побеждал, потому что он гений, а эти так себе. Но вид крови, который эти циркумциллионы стали проливать, переубедил Августина. И он сказал, да, надо звать императорскую армию. Пусть приедет, наведет порядок. И поэтому в последующем на века имя блаженного Августина осветило и религиозные войны, и инквизицию, и так далее, и тому подобное. Но вновь говорю, это к вопросу о выборе. Очень непростой выбор. Мы маленькая секточка, которой радуемся и гордимся своим и меньшинством, и своей чистотой. Или же мы вместе со всеми кушаем один и тот же хлеб и болеем общими болячками. У меня нет однозначного ответа. Вновь говорю, те группы, которые пробовали идти меньшинством, даже монахи, в конце концов, приручались, в конце концов, все равно в своем маленьком кругу те же болячки усваивали. Мы это видим, между прочим, даже на примере русской эмиграции, где вполне себе вновь и вновь проявляются вполне советские стандарты мышления, организации, дискуссии и так далее. То есть от релокации не меняется характер. И само по себе тоже, и объявление себя христианином тоже не меняет, к сожалению, так глубоко человек, как хотелось бы. Но вот память об этой изначальной катастрофе стоит помнить. Да, вулкан. Почему этот вулкан? У Омара Хайяма якобы есть такие строки. Якобы, потому что прямо я все-таки не нашел в русских переводах именно такого текста. Но Александр Суханов их пел. Это умгаушный бард Александр Суханов, замечательный, 70-х годов. «Месяца месяцами сменялись до нас, мудрецы мудрецами сменялись до нас. Эти камни в пыли под ногами у нас были прежде зрачками пленительных глаз». Так вот, эти камни в пыли под ногами у нас, они когда-то взлетали в стратосферу, когда взорвался евангельский вулкан, все перевернувший, накаливший. А затем потихонечку потоки лавы остыли, приручились. Говорят, на склонах Помпея или Этны прекрасная почва, хороший урожай, прекрасные виноградники. Ну, вот так и здесь. Вулкан потух. И что это означает? Все-таки особенность религиозной общины, особенно такое христианство, состоит в том, что в ее сознании вбито два очень важных постулата. Два пришествия, а мы живем между ними. Это означает, что что-то уже произошло, а что-то еще произойдет. И это вот памятование о том, что когда-то все было иначе, и о том, что когда-то все будет тоже иначе, вот эта вот память, она все-таки не дает окончательно нам превратиться в болото торфяное. И поэтому иногда то в одной душе, то в другой происходит какой-то такой вот взрыв, а ведь можно же иначе. Вот поэтому я думаю, что история еще не кончилась. Потому что появляются новые Алёши Карамазовы, появляются, да, и новые Лютеры появляются, вот, которые пробуют хоть что-то изменить сначала в себе, потом, может быть, и в соседях. И иногда теряют меру в этой попытке изменить соседей, конечно. Вот. Но все же при этом, поскольку риторика-то остается высокой, да, прежней, что мы не от царства сего, есть другие звезды, на которые надо смотреть, то иногда это воздействует и на массовую культуру.
И вот поэтому потихонечку, вот если взять вопрос о влиянии христианства на историю, то прямого влияния не так уж много, особенно в русской культуре истории. А тем не менее есть какое-то влияние очень опосредованное. Когда очень часто вроде бы христианские евангельские ценности воплощают в реальную социальную жизнь люди, которые христианство ненавидят. Или церковь ненавидит, попов ненавидит, скажем так. Что я имею в виду? У меня нет ни минуты сомнений в том, что, скажем, какие-нибудь там судебные пытки не вызвали бы одобрения Иисуса. Или же казнь через членовредительство. Ослепление к приговору суда, вырывание языка, вырывание ноздрей, да, отсечение конечностей. Я не могу себе представить, что Христос сказал бы: да, так и надо. В истории христианских сообществ потом это было. Особенно Византия этим славилась. А потом это отошло. Почему? Потому что христианские епископы говорили: так нельзя, и князья со временем сказали: да, ну ладно. Короли и князья сказали: раз, владыка, ты говоришь, что не надо, то мы, ладно. Тем более, что у нас Сибирь появилась или Австралия, будем туда ссылать на каторгу. Кстати, в свое время был интересный проект императрицы Екатерины Великой, русской. Она хотела договориться с Англией, что Крым-то покорили, кем его заселять. Она хотела сказать, чтобы англичане вместо Австралии слали каторжников своих в Крым. Англичане вроде бы, кстати, согласились дешевле, и надо отдать должное все-таки послу Российской империи при дворе британском, который категорически был против. Вот, и все-таки ему удалось этот замысел сорвать, в конце концов. Но сам ход был очень интересный. Да? Но так вот, все-таки кто настоял на том, что пытки ушли и из эшафота, вот эти вырывания ноздрей там языка, что пытки ушли из следственного дела, подноготное, чтобы ушло узнавание подноготное, да, когда под ногти иголки загоняют. Это ведь не батюшки проповедовали, а всякие масоны, понимаете, либералы, которые при этом сами были яростными антиклерикалами. Конечно, римского папу они очень не любили. Но удивительным образом промысел Божий через них в конце концов реализовал какие-то вполне христианские ценности. Вот знаю, что промысел Божий бывает настолько хитер, поэтому я тоже не отчаиваюсь еще. Как знаете, может быть, через тех, кого мы считаем нашими недругами, на самом деле нам же и будет оказано великое благодеяние. Всякое может быть. Слушайте, ну история Израиля об этом говорит, да, древнего Израиля. Когда орда, которая покорила Израиль в одну эпоху, потом сокрушалась другой ордой, которая пришла откуда-нибудь с Кавказа или еще из глубокой Азии, и сокрушала ее. В истории Византийской империи мы это знаем, что Византия почему прожила так долго? Почему арабы ее не добили? Потому что из глубин Азии пришли турки. А почему турки не сразу добили? А потому что монголы пришли и побили турок. Именно по этой причине константинопольские патриархи требовали от московских митрополитов быть лояльными Орде. Потому что Золотая Орда и монголы были стратегическими союзниками Византии в противостоянии туркам, которые были уже в Малой Азии и даже уже на Балканах. И это позволило как-никак еще лет 200 просуществовать Византийской империи православной. Всякое бывает. Да, может быть, однажды мы скажем, я честно скажу, я, наверное, схожу с ума, но я считаю, что Ленин и Троцкий – это Божий дар для русской церкви. Страшную вещь сказал, правда? Я агент Кремля и так далее, все понимаю, гнусный сергиянин. Моя логика очень простая. Знаете, пока я писал эти книжки, я погрузился в прессу, революционную, церковную прессу. В «Молодом папе» есть гениальный совершенно эпизод. Где-то на крыше Ватиканского дворца беседует папа с духовником, который исповедует ватиканских чиновников-кардиналов. И папа спрашивает его: как, отец, вы не болеете? Нет, я здоров, у меня одна проблема. Какая? С волосами. Что, волосы болят? Нет, они стоят дыбом от этих исповедей, имеется в виду. Исповеди кардиналов. Так вот, когда у меня такая же ситуация, когда я стал читать эту епархиальную прессу и так далее, вот так вот подряд, да, берешь какой-нибудь там Рижский епархиальный вестник и начинаешь читать его год за годом.
Вот. Значит, я скажу так. Спорный тезис, но давайте ругаться, хорошо. Я считаю, что если бы не большевики, Россия стала бы еще одним европейским фашистским государством. Фашизм был в моде в середине XX века, после Первой мировой войны. Неважно, там, Португалия, Испания, Италия, Эстония, Литва, Латвия. Во всех них околофашистские режимы. Германия, я уж вообще молчу, да. С чего бы эта Россия стала исключением? Румыния православная, так и там тоже фашисты появились, Антонеску и так далее. Но дело в том, что, то есть расизм жуткий был тоже, да, все это было. И не только антисемитизм. Жуткая превознесенность. Мы русские, особый божий народ и так далее. Но, понимаете, в отличие от какого-нибудь германского нацизма, то есть Гитлеру может быть благодарным именно за то, что он был антицерковным человеком. Он свои гадости творил не от имени Христа. А если бы фашизм победил в России, то все это творилось бы во имя Христа и православия. И вот в этом смысле, то есть, представьте себе, Россия, ведь от русской армии не требовалось брать Берлин. Достаточно было бы отступать дальше, от Риги дальше к Таллину, оставить там Минск, да, до Смоленска дойти. Достаточно было просто бы изображать, что мы удерживаем линию фронта, но в ноябре 18 года все равно Германия капитулировала. Она капитулировала уже имея ресурсы Украины, имея большевиков в качестве союзников в ноябре. Если бы этого Россия держалась бы, не было бы Брестского мира, предположим, да, или февральской революции. Но Германия сдалась бы еще раньше, ну, скажем, там не в ноябре, в августе 18 года. Россия была бы триумфатором, победителем. Константинополь наш, проливы наши. Наш великий народ, наш великий русский воин доказал, он непобедим. И вот этот угар самопрелюбования, он стал бы очень мощным. Очень православным, конечно. И я боюсь, что вот в этом случае, опять же, заметьте, фашизм победил не только в проигравших странах, но и в победивших. Италия победила в Первой мировой войне. То есть фашизм – это не следствие поражения позорного, как в Германии. Совсем не обязательно так. Какое мощное было фашистское движение в Англии, в конце концов. Тоже все было очень на тоненького и на грани. Король симпатизировал английским фашистским идеям и проектам. Так что иногда помощь приходит оттуда, откуда не ждали. Даже, казалось бы, в маске и в виде врагов. А дальше уже требуется мудрость, чтобы истолковать, за что, почему, что означали те или иные события, от чего, Господи, Ты нас спас, зачем Ты нас понудил пройти вот этим путем испытаний. И самое главное, это мы прошли или нет? Меня всегда корежит, когда церковные риторы сегодня говорят, наша церковь – церковь мученица. Ну да, 70 лет назад была мученица. А вы такое отношение ваше тише к этому имеете? Ваша-то жизнь была сытой, спокойной и весьма-весьма компромиссной. И что надо, вы всегда подписывали. И давали нужные показания. Это меня удивляло в советские годы. В кабинете каждого епископа, моего знакомого, где мне доводилось бывать, обязательно висела картина типа «Убиение митрополита Филиппа» или «Убиение патриарха Гермогена поляками в Кремле». То есть, понимаете, как бы вот мученики древние, да мы их преемники. Просто а что у тебя-то общего в твоей пастырской жизни, политике? Ты-то какого Ивана Грозного остановил? Кому помешал? То есть это тоже такая неприятная черта. Гусей спасли, да, вот. Чужие подвиги напяливаются на себя. Ну, как в государственной пропаганде это происходит с подвигом героев войны, той Великой Отечественной, да. Ну, а вы-то к ним какое отношение имеете, господа? Вот так же и здесь. Ну вот, ладно, я набросал много тем для разговора, дискуссии, спора. Так что, пожалуйста, давайте вы можете другие темы для размышления обсудить. Значит, я только что вчера вечером отдал в издательство рукопись своей следующей книжки, которая будет толще всех этих остальных. Вот, называется «Миссия насилия». Это история
именно полицейского насилия в истории православного мира. Ну, потому что миф-то понятный, да, что православные никогда никого не обижали, всегда только нас обижали. К сожалению, история не дает основания с этим тезисом согласиться. Всякое бывало. И миссионерское насилие, когда заставляли других людей, другие народы принимать православие. И когда железной рукой кроваво удерживали своих потом, чтобы ни в коем случае не ушли. Насаждение внутри церкви, дисциплина церковная, опять же, с помощью бича тюрем, монастырских тюрем, да, и так далее. Так что много печальных страниц и из истории Византии, и из истории России в этой новой книжке будет. Минимум 2 тома из нее получится, нарежут. Так что мои мысли я еще вот в этой теме. Но давайте поговорим, может быть, о чем-то более сиюминутном, современном, если хотите. Пожалуйста.